J'ai une question. Une question et je ne sais pas qui va répondre. Le problème central de l'organisation de la lutte contre le cancer, eh bien, l'organisation du travail chez les patients. Il y a plusieurs modèles. Je connais que la France a initié l'expériment d'octroyer ce qu'on appelle un médecin généraliste oncologue, si je me permets de dire, qui gère 200 patients chez eux, 200 patients oncologiques. Est-ce vrai? Et quels sont les résultats de ce test, de ce expériment, si mon information est bonne? Première chose. Deuxième chose, quelle est la façon dont la France contrôle les patients oncologiques qui sont chez eux et non pas dans des hôpitaux ou centres spécialisés? Qui est responsable? Je vais répondre Позвольте отвечу я. à la place de Jean-Pierre Armand aussi une question sur une organisation de la prise en charge que nous appelons hospitalisation à domicile. Вопрос qui permet к системе, которую мы называем госпитализация на дому. Команда Центра борьбы с раком организует химиотерапию и антибиотическую терапию на дому у пациента. Для пациентов, которые находятся в хрупком, так называемом состоянии. Действительно, в больнице, где я работаю, и наша больница разрабатывала этот план организации. Организация основывается на работе команды, которая находится в центре, но координирует работу врачей и медсестер на местах. И эта зона примерно 200, 300, 400 километров вокруг центров. Это особая организация, она достаточно эффективна, по нашему мнению. Пациенты остаются у себя дома, несмотря на то, что по всем показаниям они должны были быть госпитализированы. У нас две основные сложности. Первое – получить информацию в реальном времени о состоянии пациента. Мы сейчас разрабатываем информационные системы обмена информацией между домом пациента и центром на технологии планшетов, в частности iPad'ов, для того, чтобы напрямую коммуницировать с пациентами. И вторая проблема – это увеличение количества пациентов. 250 коек у нас в госпитале в центре и 250 пациентов на дому. Если мы поднимем еще выше количество пациентов, нам необходимо будет очень серьезно расширить нашу команду. Сейчас работает 25 пациентов, которые отвечают за те 250 человек. Хотел бы добавить некоторое количество элементов информации. Опыт Лиона. Два эксперимента проходили во Франции, на самом деле, вот этой помощи, которую мы называем госпитализация на дому. Все мужчины и женщины Франции носят один или два смартфона. Это новое устройство для онкологов, и эксперимент был в городе Ман, который вел профессор Руси, и другой эксперимент был в Тулузе, с помощью которого мы контролировали прием медикаментов пациентами, которые находились на 200-250 километрах от центра, и мы видим, что за те же деньги те же пациенты гораздо лучшие результаты показывали, если у нас был контакт по телефону или через планшетник, или через смартфон, чем обычные пациенты без такого контакта. Франция небольшая географически страна, поэтому у нас-то, может быть, средства будут менее мощные, чем ваши, и у вас есть технические средства. Вопрос еще. Autre question, s'il vous plaît. Может быть, у французских коллег есть Les collègues français peut-être veulent poser des questions à leurs homologues русским russes. организаторам.
aux organisateurs ou aux chercheurs. Oui, allô? Да, есть такой вопрос. Oui, Albert-Claude Benamou. Une question pour le plan cancer. Денамур. Вопрос Est-ce que своим французским dans les коллегам. projets internationaux, il existe Есть ли éventuellement международные un projet проекты prospectif de plan cancer по разработке franco-russe? Est-ce qu'on международного pourrait imaginer un франко-российского développement плана по борьбе с раком? Это было бы хорошее продвижение. Qui parlent au français, c'est bien, hein, c'est difficile. Французы уже с французскими проблемами пока не может разобраться. Наш план, который длился 10 лет и считается хорошим опытом, имеет двусторонние продолжения в некоторых странах, в частности в Китае, в странах Ближнего Востока, но на данный момент у меня нет такой информации, что прямое сотрудничество по плану борьбы с раком будет с Россией. На данный момент, по крайней мере. Может быть, мои российские коллеги знают, есть ли какие-то связи в этом плане, были ли отправлены какие-то запросы по этому вопросу. Прокомментирую по поводу плана борьбы с раком. Я месяц назад был в Алжире, и они на 100% скопировали наш план, и они использовали те же самые методы. Но я бы хотел отметить один пункт плана борьбы с раком, который мне представляется важным. Это конференция, совещательное собрание междисциплинарное. В прошлом, в зависимости от тех людей, к которым вы идете, либо онколог, либо хирург, лечение могло быть назначено совершенно разное. Мы победили эту проблему, теперь хирург, онколог и прочие специалисты работают вместе. Позвольте привести пример. Хотел бы привести пример метастазов в раке прямой кишки. 10 лет назад были статистические данные, что факторы — это размер метастазы, допуск по безопасности, размер гепатической паникулы. Все это теперь неправда, потому что мы работаем вместе с онкологами, практикующими онкологами, и которые зачастую используют химиотерапии, и результаты в результате были полностью перевернуты. Уровень увеличился с 10 до 15%. Выживаемость до 50%. До 66, вернее, а раньше была на 25% при таких метастазах. Это невероятный, но факт. Это именно результат использования плана борьбы с раком. Поэтому я жду от вас вопросов. J'ai une question qui est une question que je vais essayer de rendre très pratique en fait. Вопрос практический. Donc dans les présentations qui ont été faites, on a montré que la situation est de plus en plus complexe. Que ces tumeurs qui étaient divisées par anatomopathologie maintenant sont нет такого понятия как рак. Рак теперь разделен на очень многие типы. Pour le médecin de base, le médecin généraliste, c'est d'arriver à suivre ce qui se passe et lorsque un patient a un cancer, de pouvoir bien l'orienter. Est-ce que vous pourriez, peut-être, je pense que ce serait intéressant pour la salle, expliquer en pratique comment est l'organisation en France qui permet aux patients qui habitent pas obligatoirement proche d'un centre très très spécialisé et le meilleur, comment l'organisation nationale permet, vous avez évoqué cette question aussi, de généraliser et d'égaliser, c'est dans le plan cancer, l'accès aux meilleurs traitements. Est-ce que vous pourriez peut-être élaborer un peu sur ce point? Alors, j'ai présenté le plan cancer un petit peu de manière égoïste à travers les centres de lutte contre le cancer. Mais c'est un plan qui a été élaboré pas à travers les centres de lutte contre le cancer, mais à travers tous les experts en France
а совместно со всеми экспертами во Франции, которые работают с раком. Центры играют, конечно, важную роль, но при этом существует целая сеть частных, прекрасных больниц, которые были включены в логику плана по борьбе с раком. У нас есть целое сообщество университетов, которые было также включено, потому что они работают по вопросам рака. И политики сделали очень хороший шаг, потому что не смогли договориться со всеми учреждениями, чтобы они следовали единой терапевтической логике. Если мы пытаемся, мы уже договорились между специалистом по лучевой терапии, хирургом и онкологом, и, соответственно, если человек ему не осматривается тремя специалистами, он может потом подать судебную жалобу. И еще сильный момент плана на всей территории Франции, даже удаленные от центра, мы знаем, что Москва находится в западной части, востока страны, лететь еще. Так вот, во Франции уровень передачи информации обеспечен на всей территории. Это, конечно, политическая воля, потому что она выражена в законе, и деньги распространяются равно среди всех участников процесса на всей территории Франции. Это 100% позиция Минздрава и Миннауки. offert sur tout le territoire, dans les centres, dans les hôpitaux publics et dans les cliniques privées. Во всех регионах, как частных клиниках, так и rajouter quelque chose sur la problématique sarcome. Хотел бы несколько слов сказать о саркоме, потому что я работаю. Мы создали 26 референсных центров во Франции, de façon optimale, afin que работа с саркомой является оптимальной. Эти 26 центров распространены гармонично. От 100 до 500 километров будет расстояние от любого жилого пункта до хотя бы одного из этих центров. Это не только центры по борьбе с раком, это университетские центры, исследовательские центры, где можно получить соответствующие услуги. Затем каждый регион, практикующие врачи, радиологи, correctement ces patients au début. Il y a des formations те, кто умеет прогнозировать, постоянно повышают свою квалификацию. В каждом регионе организовываются такие курсы. Все разные участники, которые участвуют в лечении, хирурги, радиологи, проходят повышение квалификации. Сейчас это 80% из сетей, которые я создавал во Франции, 89% больных с саркомой лечатся вот в этих наших референс-центрах, которые мы одобрили и в рабочих которых мы принимаем участие. Все группы, которые занимаются этой тематикой, участвуют, будь то они находятся они рядом. Жак Роиссе. Жак Роиссе. Я хотел отметить, что в некоторых регионах есть сети онкологии, специальные ассоциации с секретариатами, которые являются контактными точками, куда может позвонить врач общей практики, чтобы получить какую-либо информацию или поддержку. И все операции, вся работа этих центров финансируется государством. Merci Jacques. Je vais demander maintenant aux collègues russes de venir remplacer les collègues français pour vous leur poser des questions. Et je pense que ce sera plus facile. Ah oui. Я прошу прощения, у меня вопрос. Александр, Ванка-центр. Скажите, пожалуйста, а есть ли во Франции программа прививки против вируса папилломы, который, как мы знаем, вызывает ракетную матку? Или это частное дело каждого человека? Entraîner le cancer. Вы спросили папиллому?
Ну, конечно, есть. Ну, конечно. Все дети и женщины маленьких, девочек в период пубертата всех прививают. В стандарт европейских прививок входит. Да? И мальчиков тоже, которые заражают девочек. Le taux de vaccination en France sur le papillomavirus est faible. C'est un des plus faibles d'Europe. Une campagne à faire, mais on a à peu près que 11% des jeunes filles qui sont vaccinées. C'est un vrai problème par rapport à d'autres pays européens. Je ne sais pas d'où vous en êtes au point de vue en Russie à ce sujet-là. Allez, les collègues russes maintenant vont être soumis à vos questions. Да, хорошо. Российские коллеги, пожалуйста, какие-то вопросы, может быть, зададут нам французские коллеги и российские тоже. Les collègues russes et français sont invités à poser des questions. Пожалуйста, для русским. Есть вопросы к российским коллегам? Vis-à-vis des présentations des collègues russes. Oui. J'ai une question au professeur Choinzonov. Vous avez une expérience extraordinaire dans l'hyperthermie et des résultats qui sont impressionnants. Vous êtes sans doute une des équipes les plus qualifiées dans ce domaine. On a entendu tout à l'heure le fait que l'immunothérapie était utile. Et l'immunothérapie, c'est souvent de l'hyperthermie induite par différents stimulants. Ma question, est-ce que dans votre institution, qui avait l'expérience de l'hyperthermie à 41 degrés, c'est comme quand on a de la fièvre infectieuse, vous avez des notions sur les modifications immunologiques en dehors de la radiothérapie qui pourraient intervenir? Вообще могут происходить, на ваш взгляд? У вас такой большой опыт, я хотел вас об этом спросить. Спасибо. За вопрос. Эти проблемы... Микрофон. Нажмите, там кнопочку есть такая. Прошу прощения. Мы этой проблемой занимаемся около 5 лет. Помимо больных раком гортани и гортанной глотки, набирается клинический материал по саркомам мягких тканей, затем рак шейки матки, и начали буквально 2 года тому назад набор больных неоперабельным раком легкого. Что же касается проблем, вот действительно нужна объективизация, какая температура достигается в центре опухоли. И буквально 2 дня тому назад мы встречались с разработчиками этого аппарата Celsius. Коллеги приехали из Германии для того, чтобы создать в Томске референсный центр. И мы у себя на своей базе будем обучать специалистов восточных регионов нашей страны вот этому уникальному методу лечения. Я вот заключительную часть вопроса недопонял. Перебил телефон мобильный. В чем еще заключительная часть вопроса, в чем она заключалась? Comme l'hyperthermie arrive avant la radiothérapie, il se passe des choses avec l'hyperthermie dans la tumeur. Et ma question, est-ce que l'hyperthermie change la mobilisation de l'environnement immunologique de la tumeur avant la radiothérapie? Est-ce que vous avez un programme dans ce sens? Я думаю, за счет увеличения притока крови к опухоли происходит преодоление как раз гипоксичности опухолевых клеток, и они более чувствительными становятся к ионизирующему излучению. Что же касается исследований в области иммунологии, то мы эти исследования на сегодняшний день не начали, но задумки такие есть.
Мы изучаем патоморфоз опухоли после комбинированного метода лечения, тогда, когда часть органа или орган удаляется после проведенной термолучевой терапии, и наши морфологи определяют лучевой или термолучевой патоморфоз. Et après, on détermine le pathomorphose après les rayons. Mille excuses, je pose toujours les questions, les Français sont curieux. J'ai une question à deux intervenants. Une pour le professeur Alexandrova et l'autre pour le dernier intervenant qui est le professeur Skournikov. Dans les deux cas, vous m'avez tous les deux appris une chose extraordinaire. Deux équipes françaises de très haut niveau travaillent avec vous et je ne les connaissais pas. Et je suis très heureux d'apprendre cette information grâce à vous. Ma deuxième question, ça c'est un commentaire. Ma question est la suivante. Il y a actuellement en Russie des biotech, des petites compagnies, des startups qui sont très dynamiques et qui ont une reconnaissance internationale. Et je travaille avec elles. Est-ce que dans ces deux marqueurs, pour les deux marqueurs, pour l'ARPIN et pour l'autre marqueur, il y a derrière une logique qui a développé dans le monde académique des petites biotech qui poussent le développement économique de ces découvertes fondamentales extraordinaires. Начинают работать в этой области, чтобы фундаментальные исследования привести в практику. Уже есть такое? Значит, команда на первый вопрос. Команда это доктор Алексис Гатро. Он сейчас работает, перешел в École Polytechnique Полизой, и ну вот он очень хорошо публикуется, и, как я понимаю, он депути-директор ЦНРС сейчас в данный момент. И, в общем, вот мы работаем с ним, и, по-моему, работаем очень, ну, приятно с ним работать, и эффективно получается. Вопрос второй. Мы не имеем дела ни с какими стартаповскими программами пока что. Мы старались, поскольку это научная, в общем, до сих пор была задача, мы старались получить хороший научный материал, и поэтому подавали на различные научные гранты и собирались. И внедрение, ну вот только что, ну не, да, в 2016 году у нас был получен патент, и до этого, конечно, мы вообще ничего не могли предпринимать. А сейчас мы, в общем, будем, надеемся, при дальнейших работах обсуждать эти возможности, и во многом это зависит от доктора Гатро тоже. Ну и от нас мы посмотрим рассмотрим такие перспективы. Если говорить вот о проекте мультигенных панелей, то значит, у нас есть сколковский стартап, и сейчас регистрация наборов идет именно на сколковский стартап. Но при этом надо учесть, что производитель и разработчик именно методологической части, это сами наборы и приборы, это российская фирма ДНК-технология, то есть это абсолютно вот производство локальное, но мы надеемся, что вот верификация в одном из французских центров поможет нам расширить область применения за границами России. Nous allons obliger d'arrêter cette discussion, bien malheureusement, parce qu'elle était passionnante et intéressante. Je vais passer la parole à mon co-chairman, mais avant, je voudrais remercier tous les orateurs, remercier l'audience, naturellement mon co-chairman, avec qui nous avons partagé cette session particulièrement intéressante. Наш выдающийся писатель, хорошо известный во Франции, Антон Чехов, был врачом. И его изречение написано у нас в нашем центре. Основное: нет национальной науки, как национальной таблицы умножения. Спасибо.